Аллилуйя! Сегодня последний день ноября, месяц крепости. Откройте, пожалуйста, со мной книгу. Какую книгу? Евангелие от Луки. Сегодня серьезное слово, потому что это последний день месяца. Серьезное слово. Поможет нам. И это свидетельство от пастора Лидии, которая ездила в Архангельскую область. Это как раз вообще кстати. Евангелие от Луки 24, 19 стих. Слава Богу за таких людей, как пастор Николай. Он просто сам взял и начал ходить по Сбербанкам, и так далее. И ему начали открывать двери. Все начали его приглашать. Приходи, учить нас. Если каждый из нас так будет ходить со Словом Божьим, представляете себе, скольким людям мы поможем в этом мире. Луки 24, 19. Нашли? 19 стих написано. И сказал им, о чем? Хорошо, может быть, чтобы поняли, 18 стиха будем читать. Один из них, именем Клеопа, сказал ему в ответ, неужели ты один из пришедших в Иерусалим не знаешь о происшедшем в нем в эти дни? И сказал им, о чем? Они сказали ему, что было с Иисусом Назарянином, который был пророком. Они сказали ему, что было с Иисусом Христом Назарянином, который был пророк. Сильный в деле и слове перед Богом и всем народом. Проповедую сегодня на теме как мы говорим это, кавычки, троеточие, так, многоточие, кавычки, многоточие и название проповеди. Сильный в деле и слове. Сильный в деле и в слове. Это месяц крепости. Поэтому я говорю о силе. Иисус был тем человеком, который был сильным в слове и в деле. Это интересная комбинация, друзья. Есть кто-то здесь, кто страдает от грыжи. У вас грыжа где-то, как это, пах. У вас, да, грыжа в паху. И у вас уже это дело выходит из рук. Да, ой-ой-ой, вот почему Бог должен вам помочь, бабушка. Оказывается, это дело тоже бывает у бабушки. Хорошо, положите руку на себе, бабушка. Бог в контроле. О, дьявол, ты не можешь это делать. Мы тебе не позволим. Ты не можешь издеваться над нашей бабушкой. Поэтому я проклинаю тебя, дьявол, во имя Господа Иисуса. Заклинаю этой игры, рассосаться, месяцам укрепляться. Сейчас будьте сильны и здоровы. А также если у кого-то другого еще есть грыжи в зале, я проклинаю тебя эту болезнь. Именем Иисуса, вон с этих людей. Пускай кожи сойдутся и укрепятся. Вместе восстановитесь. Слушайте, Бог сейчас мне что-то говорит, я не могу это понять. Вы помогите мне, может быть, я неправильно слышу. Но что есть другой человек, у кого подобные состояния, как грыжа, да, но в районе груди. Как опухоль такой, да, как нарыв. Но это именно грыжа. Она что? Аневризма? Аневризма, да? Да, я не знаю, что это такое.
Но вас беспокоит, но очень ужасно это самое. В районе груди, по-моему, с правой стороны груди где-то. Если это человек есть, да, положите руку на себе. Махалама Хусуна. Именем Иисуса, я аннулирую этот диагноз. Now, заклинаю этот боль. Именем Господа Иисуса. Уйди вон. Тебе слава и хвала. Да, к нему также. А также у кого зоб это самое, возрастет здесь шеи. Я повелевал рассосаться эти зубы. Именем Иисуса уберитесь вон! Господь, спасибо, что ты прикасаешься. На заделанные чудеса и знамения. Ой. Также фимбриома. Именем Иисуса повелевал уйти прочь. Яичники также, проблемы с яичниками повелевал прекратиться. Сейчас во имя Иисуса Христа. Иисус Христос, написано, когда Он ушел, Его уже распяли. И эти ученики ходили на улице, и кто-то присоединился к ним. На самом деле это был сам Иисус. И тот Иисус делал вид, как будто Он не слышал, и Он не знал, что там происходило в Иерусалиме. И эти люди начали рассказывать Иисусу о том, что произошло. Алло! Иисус оставил след за собой на этой земле. Он уже умер. Вроде бы позорная смерть. Его распяли. Ученики его разбежались. Но даже после его смерти, даже после таких гонений, которые были на церковь, было свидетельство о нем. Они спросили у этого незнакомого человека, разве ты не знал, ты не слышал о том, что случилось в эти дни в Иерусалиме? Он говорит, я не знал, что случилось. Они начали ему рассказывать о муже Божьем, который был сильным в деле и в слове. В деле и в слове. В слове и деле. Который был пророком. Он оставил за собой след. Извините, Дух Святой меня перебивает. Я не могу концентрироваться, проповедовать. Бог должен кому-то тоже еще прикоснуться. Так. Ничего, пускай. Бог должен кому-то прикоснуться. Но, Господь, Твоим именем всякие неприятности, которые грозят этих людей, но стою Твоим именем и повелеваю эти проблемам склониться перед именем Иисуса. Сейчас же во имя Господа Иисуса. Да. Слава Тебе, Господь. Они говорили о нем, что Иисус это человек, который был сильным в слове и в деле. Когда говорится о том, что Иисус был сильным в слове, это не говорится, что он кричал, как я. Это просто обозначает, что его слово обладало властью. Что его слово носило с собой какая-то тяжесть, какой-то авторитет, какой-то,
силу, которая приносит решение и избавление. Вот о чем речь. Он был сильным словом. Написано, что его слово, никакое из них не было простое и не падало на пол. Потому что он говорит, что суть слова, который он говорил, это суть, дух и жизнь. Вот слово, любое слово, что он говорил, носило жизнь. Прямо жизнь конкретно. Допустим, он говорит, да будет глаз, и глаз возникает. Да будет нога, и нога вырастает. Его слово просто носило жизнь, но невероятное, что такое Иисус был. Он был сильным в слове. И Бог, Иисус сказал, когда я уйду, лучше будет вам, потому что я поселюсь в вас и буду двигаться в вас. Иисус поселился в нас, чтобы мы жили, как Он жил. И чтобы мы шли и предоставляли Его. И жить, и проявлять Его миру, каким Он был. Чтобы Его Слово через нас было сильным. Чтобы Он через нас проявился себе сильным в Слове, а также в делах, которые мы делаем. Только таким образом, друзья, мы можем оставить отпечатки ног в истории. И каждый из нас может это делать. Потому что Он поселился в нас. Иисус, который ходил по земле палестинской, Он сейчас вошел в нас. Мы покаялись в своих грехах. Его кровь обмыла нас. Мы пригласили Его в сердце. Он вошел и поселился в нас. Он Духом Святым живет в нас, чтобы проявить себя сильным в деле, могущественным в делах своих. Я делаю параллель между жизнью Иисуса и нашей с вами жизнью. Не смотрите на себя так просто больше. Видите, качество жизни человека зависит от того, что он знает, что ему открыто. Если вы будете знать, что вы дитё живого Бога, вы дети Божьи, вы рождены от Него и Его жизнь внутри вас. Не просто знать это в голове, а осознать это. И ходить подобным образом, то бесы будут 100-метровку бегать перед вами. Марафоны устраивать будут. Они будут вот туда-сюда, направо и налево. Не случайно написано, что враги твои пойдут на тебе одним путем, а 7 путями каждый будет убегать, искать дорогу себе. 7 путями убегут от тебя. Почему? Это перед теми людьми, которые знают, какое их содержание. Мы, нашей сути и совокупности, суть каждого верующего, это в том, что мы приняли Иисуса в сердце. Мы подчинили себя Ему. Он стал господином нашей жизни. Так, чтобы мы не жили для себя больше, а жили для Него. Чтобы Его жизнь могла проявиться через нас, так как она была демонстрирована здесь на земле. Сложновато, нет? Вы можете тоже ходить, ожидая ваши слова быть в силе Духа Святого. Не потому что вы такой крутой, но потому что Иисус такой крутой в вас живет. Вы не понимаете, почему? И дела, которые вы будете делать, написано, что Иисус был могущественным в делах. Есть некоторые верующие, которые просто делают дела. Все, что они делают, они просто еле-еле делают. Ты говоришь им послать почту, даже это они могут делать нормально, потому что они наклеют марку. Ты говоришь им, что что-нибудь делать, вообще, я не знаю, подпиши что-нибудь, они это сделают, может, точку не поставят в конце. Ну, что-нибудь. То есть еле-еле, ну, как получилось. А написано, что делайте все, как для Господа.
Как будто сам Иисус делает. Если бы сам Иисус делал ту работу, которую вы делаете на работе, как он бы делал? Ну, задайте себе этот вопрос. Он бы делал халатно? Или он бы делал добросовестно? Иисус, который живет в нас, это прежде всего личность Иисуса. Наша жизнь должна всегда идти параллель, сравнение с его личностью. Мы хотим быть как он, поступать как он, во всем. Причем не только в деле. Многие из нас, мы любим быть сильными в деле. Начинают рассказывать красиво очень. Но когда доходит до дела, никак. Но Иисус наоборот, да. Иисус наоборот. Сначала в деле, а потом в слове. Написано, что все, что вы делаете как для Господа. Как для самого Бога прямо. И то, что мы же делаем как будто Иисус, который в нас делает, это с его добросовестностью. Вот почему каждая фирма в этом городе, наша уровень ответственности должна дойти до такой точки высокой, чтобы каждая неверующая фирма начала звать нас, чтобы дали им верующие. Но пока мы не можем это делать, потому что верующие еще не поняли, что такое быть верующим. Быть сильным в деле, это не только значит чудеса и знамения. Это значит в характере Бога, в характере Иисуса. Жить так, как бы жил Иисус. Делал это дело, как бы Иисус сам бы делал. И то же самое, то, что касается исцеления, или молиться за людей, или дела, которые мы делаем все наилучшим класс, люкс. Потому что Иисус бы так делал. Иисус бы хуже люкса никогда бы не делал ничего. Это серьезно. Он был сильным в деле, был сильным в слове. Давайте будем быть похожи на него. Иисус, который был сильным в деле, сильным в слове. Откройте, почему он был сильным в слове. Какая была секрет жизни Иисуса? Деяния апостолов 10:38. Там написано такие слова. Как Бог Духом Святым и силою помазал Иисуса из Назарета, и Он ходил, благотворяя и исцеляя всех, обладаемых дьяволом, потому что Бог был с ним. Слушайте сюда. Иисус, когда Он пришел в эту жизнь, Он был наполнен силой Духа Святого. И Он не полагался на себя, чтобы явить жизнь Божью. Он полагался на Бога, который был с ним. Он полагался на силу Духа Святого, который на нем. Чтобы Он мог явить Бога людям. Поймите сюда. Иисус – это полная копия, соответственная копия с Бога Отца. Знаете, почему Иисусу надо было прийти? Бог, который стал плоть. Потому что люди искали Бога. Они искали его в луне. Они искали его в звездах. Они искали его в камнях. Никто не мог найти Бога никак. И Бог говорит, я знаю выход. Я сам стану плоть, мой дух, мое содержание. Дух, он же дух. Я воплощусь в плоти. И я буду демонстрировать мои отношения. Как я бы реагировал на вещи. Я буду это демонстрировать, когда я буду жить, как и они во плоти. То есть Бог сам взял просто плоть, Бог стал человеком, чтобы мог быть в таких же условиях, как мы, и сказать людям, посмотрите, как Бог, вы же ищете Бога, как Он выглядит, посмотрите на меня. И чтобы навеки мы знали, что Бог есть, и как Бог выглядит. Иисус – это просто воплощенный Бог, чтобы нам было легче воспринимать Бога. Мы должны, и как нам воспринять, и понять, что Бог есть любовь. Мне не надо думать, что Бог делал в Ветхом Завете. Иисус есть отражение Бога. Он пришел, чтобы явить Бога в понятном нам измерении, во плоти.
Если я тогда, Библия говорит, что и Бог есть любовь, а Иисус это явление Бога, где любовь в Иисусе? Во-первых, суть его вообще-то при зашествии сюда, это потому что он возлюбил весь мир, что он отдал свою жизнь за нас. А вот любовь в действии. Кроме этого, все его поступки, что он делал? Он пошел на рынок и видел женщину, которая вот такой скрученной. Она ходила вот так, с палкой, наверное, может без палки. Но она вот была скрученная вот такая. Иисус подошел к нему и говорит: будь здоров, стань и будь здорова. И когда люди возмутились: почему в субботу ты это делаешь? Иисус сказал: ну, ребята, почему ты в субботу? Человеку плохо. Вот это 38 лет дьявол так мучил человека. А вы еще дискуссируете религиозность, вот правильно ли именно сегодня его исцелить или завтра. Ну какая разница? Главное помочь. Ну разве вам все равно, что этому человеку стало легче? Любовь. Разве это не класс? Написано, Иисус не мог стать на месте. Вот это место, которое мы читали. Написано, что как Бог помазал Иисуса Христа из Назарета, что он ходил по городам и селам, проповедуя Евангелие, исцеляя бладебным дьяволом, и благотворяя. Откуда мы знаем, что он любовь? Потому что он не мог сидеть на месте. Ему постоянно надо куда-то ходить, чтобы кому-то благовествовать, кого-то исцелять, и кого-то дьявол обладает, освободить. Ему он не может, ему рвется, он не может, любовь. Бог есть любовь. Откуда нам знать, что Бог милосердный? То же самое. Откуда нам знать, что Бог есть Отец? Откуда нам знать, что Бог прощает? Привели к Нему женщина, которая поймана в прелюбодеянии. Говорили, что мы ее поймали прямо там в действии. Вы поймали женщину в действии. А где мужчина тогда? Отпустили мужчину. Потому что они думали, что ему можно, а ей нельзя. Бог говорит: не, я не такой. Это вы так думаете. Вот религиозные люди так делают. Это религиозные. Вроде бы они из синагоги все. Но Бог не такой. Бог говорит: не, я не такой. Как Бог бы реагировал, когда кто-то грешит? Как Бог бы реагировал? Мы думаем: Иисус, что Он скажет? А Он же есть явление Бога. То, что Он делал и говорил, это не Он, это не Его мнение. Это было все. Это было полное то, что Бог, это сам Бог дал. И Он говорит: не, когда человек грешит, я его не бил камнями. Девушка, кайся. Если ты покайся, я тебя не осуждаю. Только иди не греши больше. Я тебя люблю. Ты дорога мне. Ты дорога мне. Ты дорога мне. Ты можешь идти. Будь благословенна. Никто тебя не может осуждать. Бог, Отец, любовь Отца, сердце Отца, милосердие Отца, восприятие Отца. Все, что Иисус учил, показывало нам мнение Бога. Все, что Иисус делал, показывало нам, как Бог реагировал на жизнь. Все наши повседневные. Поэтому, когда Бог говорит нам: любите врагов, мы думаем: почему? Надо врагов ненавидеть. Потому что Он Бог. Иисус говорит нам это. Это как Бог делает. Потому что мы с вами были однажды врагами Бога до уверования. Если бы Он нас тогда не любил, мы бы не дошли до спасения. Поэтому Он говорит: люби его сегодня. Он враг сегодня, завтра он станет другом. Потому что он не знает, что он делает. Если он поймет, он так не будет поступать. Он говорит: поэтому он говорит: но, Иисус был таким. Но он не мог бы это делать, если бы он не осознал, что Бог с ним. Потому что Бог был с ним, Бог. 38 деяния, которые мы читали. Потому что с ним был Бог. Иисус жил во плоти. Он имел все слабости, которые мы имеем. Все искушения, которые мы имеем. Но у него было одно место, всегда под головой. Бог во мне. Отец во мне. Я в нем. Он со мной. Я являю его характер, его чувства, и его мощь, и его силу. Это был Иисус, и сила Духа Святого на мне. Точно таким же образом, параллел, так у нас сейчас Иисусом. Ну, иди сюда, парень. Брат.
Точно таким же образом Иисус сказал, моя жизнь, как я жил, я явил вам Бога. Вы продолжите это дело. Поэтому, когда я уйду, вам станет лучше. Вы видели, что я был сильным в слове? Да. Вы видели, что я был сильным в деле? Да. У меня новость для вас. Вы будете тем самым. Вы скажете, не, Иисус, ты же родился не от матери, ты родился от Духа. Нет проблем. Когда я уйду, Дух Святой, когда вы каете в своих грехах, Дух Святой приходит в вас и возрождает вашего Духа, так что вы тоже рождаетесь от Духа, точно как я родился от Духа. И ваша суть, духовная суть, природа становится не греховной, которая была, как у Адама, она становится вторая природа. Моя природа. Как я точно был, копия. Но у вас проблема. У вас новости. Но мусор много там было. То есть вы накачали много там из мира неправильно, не как я, не похож на меня, человеческое в голове осталось. Вот почему вам надо будет изучать. Поэтому я жил с вами. Вспомните, как я реагировал, как я жил. Помните мои учения. Вот этими учениями меняйте ваш менталитет. Меняйте свой образ мышления. Начните мыслить, как я. И Бог, когда вы каяли свои греха, я точно таким же образом, как Отец был во мне, когда я с вами ходил. Иисус ходил, Отец был в нем, и с ним, и Дух Святой на нем. Точно таким же образом, когда вы принимаете меня нету, но вы будете меня видеть. Мир меня не будет видеть, но вы будете меня видеть. Как? Очень просто. Вы же меня приняли. Кто принял Иисуса? Окей. Вы меня приняли, это не шутка, это факт. Я вошел в вам. Это значит, сам Бог, как там мной было, я вошел в вас, Бог в вас. Дух Святой на вас. Вы примите Духа, когда придет на вас Дух Святой. Силу, когда придет на вас Дух Святой. Как со мной, помните? 38, Деяния. И как Бог помазал Иисуса Христа из Назарета Духом Святым. Но теперь это только не Иисус будет. Как тебя зовут? Виталик. Как Бог Духом Святым помазал Виталий. И вы будете делать то же самое дело, как я делал. Что Он ходил, благотворая, исцеляя и освобождая всех обладаемых дьяволом. Иисус, потому что Бог был с ним. Бог уже в нем. Он принял Иисуса в сердце. Бог в нем и с ним. Дух Святой на нем, помазание. Но проблема Виталий, он как Иисус не понял. Он в отличие от Иисуса не понял, что ему надо ходить и благотворять, и исцелять. И делать те же самые дела, которые Иисус делал. Потому что он никак не мог прийти к себе, чтобы в это поверить. Вот почему мы верующие. Мы верим в то, что Он сказал нам. Он во мне. Точно как Бог Отец. Бог же Отец его послал. Он же тоже не видел Бога Отца физически. Он верил, что Бог с ним. Что Бог в нем. Таким же образом Иисус тебе. Это 100%. И Он будет делать. И ты, как Иисус явил Бога Отца, через эту женщину, которую Он исцелил, да? Через ту проститутку, которую Он простил. Через, Он явил Бог, любовь Божию. Он явил характер Божий. Таким же образом, Виталий, ты будешь, меня уже нет. Но люди еще нуждаются, чтобы они видели Бога дальше, после отшествия моего Иисуса. Но люди должны продолжать видеть Бога. Но и они могут воспринять Его, только когда они Его видят или слышат Его, или Его голос через человека, как они. Люди могут служить людям, как они. Только тогда дойдет до них. Поэтому у меня будут ученики. И их будут называть христианами. И христиане должны продолжать явить Бога. Как Христос, когда я был с вами, явил Его. Милосердие Божие, каким образом? Когда Он ходил, благотворяя. Милость Божия и прощение Божие, каким образом? Чтобы они тоже реагировали к этим проституткам или к другим, которые грешат, как я реагировал к этой проститутке. Сила Божья и помазание Божие, чтобы они тоже молились за людей, которые дьявол мучил. Как эта женщина, которая 30 лет была, это самое, измучена. Очень просто, все параллельно. Иисус в нас.
Бог вошел внутри нас, чтобы мы могли явить Бога людям, как Бог выглядит через человеческую плоть. Люди видят нас, они говорят, нет, это другой человек, он не как все. Почему? Потому что Христос видел нас. Вот почему я не могу понять никогда в жизни, почему христиане могут быть безобразные, непорядочные. Я не могу понять. Обманывающие или что-то подобное. Потому что мы не поняли тогда цель христианства. Мы думали, христианство это клуб, куда мы приходим, чтобы получить благословение. Вы все развратно поняли. Христианство это вера. Единственная вера в жизнь. На свете, где сам Бог вселяется в человеке, Он во мне. И Он хочет являть себя, Его натуру, Его природу, Его доброту, Его могущество через человеческую плоть, чтобы мы могли понять, что Бог это личность. И что Он близок к нам, что Он понимает нас, и что Он может на нашем уровне встретиться с нами. Но Его могущество больше наше. Поэтому, когда речь идет о том, что Иисус, который был сильным в деле и в слове, это для нас, чтобы мы знали, что мы носители Иисуса сейчас. Чтобы быть сильным в слове, являя Иисуса, Бога. И быть сильным в деле, наших дела, являя Его. Чтобы люди могли без сомнения видеть, да, я понял. Вот это только верующий. Я не знаю, сегодня пришли к нам, ко мне какое-то письмо. Я думаю, откуда это? Меня приглашают, какой-то Ющенко и так далее. Они организуют какое-то что-то там, организуют. Ну, они хотят делать добрые дела на Новый год, на многодетные детей, благотворительные какие-то мероприятия, приглашают посольства и так далее. И приглашают, чтобы там быть спикером, приветственное слово. Пастор Sunday говорит, я думаю, это, наверное, после праздника, пошло мода, я им скажу там тоже. И они думают, что это уже становится престижно, поэтому я приглашаю. Я думаю, откуда, я даже их не знаю, откуда они меня знают, что это меня приглашают. Да? Да, от Бога. Но они видели где-то, что если там уже приглашают, чтобы сказать приветственное слово, но перед таких мероприятиях, значит, может быть, положено, да? Когда люди видят в нас Иисуса, им нравится. Может быть, они тебя ненавидят. Как Иисуса тоже будут разные реакции. Когда его ненавидели, били, гвоздили, он говорит, окей, это потому что вы не поняли. Иисус, Господь, прости их. О, небо, прости. О, гвоздили. Я не могу ненавидеть. Поэтому я молюсь за них, Боже, прости их. О, они меня бьют, я умираю. Это потому что они не поняли, что они делают. Иисус, вот какой Он. И Он вошел в нас, чтобы мы были такими же. Разве это не класс? Ваша жизнь, это не ваша жизнь. Она не принадлежит вам. Она принадлежит Иисусу, который искупил вас. Который заплатил цену за вашу жизнь. Чтобы вы теперь живя, вы могли являть Его жизнь миру. Если вы, конечно, пойдете в день рождения и напьетесь там, что вы уже головой ударитесь, и начнете приставать к людям, вы еще и евангелизируете. Наверное, не только Бог проклинит вас, наверное, дьявол сам проклинит вас за это дело. Потому что это не являет Бога абсолютно никак. Вот почему мы хотим быть как Он. Вот почему мы живем парадочную жизнь. Потому что Иисус, мы не хотим унизить Иисуса, который в нас живет. Мы хотим возвысить Его. Вот почему мы не бегаем за чужими женами и так далее. Потому что это Иисус так не может делать. Но. Он любил всех. Но Он не воспользовал их слабостью. Однажды женщина одна подошла к Нему. И она так влюблена. Сколько женщин были влюблены в Иисуса?
Next slow. Another jet that shows a coach and a pradala see you emotions, Razdela Yemund Golov, Apatom Volosom, National Victoria, no Gita Grey. No business, say Lovat, do you love that? Yesterday, she wanted to pass for life, the vegan here. I only vegan here. Panimal Yoshuswa. Anna Vlublina, Anna Blagadana. Okay, Nishivo. Blagaslavi to be a gospel. You have to be a lubluto. No, on niveau sports or outside. As Veta Nicholas. On dalye lubov. On dalye panemane. On dalye sashusve. No, ni treba. Teper ja za to šuti bio pastel. Давай, ja to že šušim. No. Isus druga. Ja doa on lush. Ja doa ita klas. Brian. Ja. Иисус порядочный. Поэтому вы тоже сами, мы помогаем людям, не чтобы что-то брать, тебе тоже это нужно, тебе тоже это понравится. Не. Мы это делаем, чтобы служить людям, не требуя ничего свои. Мы делаем, чтобы люди видели, что Бог любит их все равно, и они могут быть восстановлены из любых состояний. Разве это не класс? Иисус был сильным в деле и в слове. Давайте, пускай наши дела начинают быть похожи на дела Иисуса. Пускай наши слова начнут не просто быть красивыми, но быть слова наполнены благодатью, наполнены искренностью любви, наполнены настоящее чувство Бога, чтобы люди видели, что действительно да, в этом человеке Бог. Разве это не здорово? Если мы можем быть такими, мы изменим наш мир для Господа. Иисус уже ушел. Остался Виталий. Остался ты. Это наша ответственность теперь показать миру, что Бог в нас живет. На самом деле Он живет. А чтобы быть как Он, мы изучаем Его Слово. Мы меняемся в облик Его. Мы изучаем Его характер. Мы изучаем Его темперамент. Мы изучаем то, что Он делал, и делаем то же самое, чтобы являть Его миру, как Иисус это делал. Мы продолжаем дела Иисуса, то, что Он начал делать и творить. Спасибо, дорогой. Аллилуйя. Я сказал закончить. Я считал вам 10% моей проповеди, но это хватит. Давайте закроем наши глаза и скажем Ему: я хочу действительно быть отражением Иисуса. Я хочу явить Бога в своем мире. Я хочу, чтобы жизнь Божья сияла через меня. Давайте поговорим с Ним. Представьте себе, закройте глаза и представьте, что Иисус живет в вас. Он действительно так есть. Бог в вас. И Он с вами. Его дух, Его характер хочет являться этому миру. Давайте посвятим себя Богу и скажем Ему: Господь, я отдаю себе полностью. Все. Сокрушаю себе. Я не хочу, чтобы это был я больше. Все. Выключаю себе полностью. Вычеркиваю. Я хочу, чтобы Ты жил через мои чувства, через мои эмоции, через мои голосовые связки, через мои отношения к людям, через мой характер. Являйся, Господь. Причина, почему Иисус был сильным в слове и в деле, это потому, что Бог был с Ним. Бог был внутри Него. Давайте закроем наши глаза и представим себе, что Господь внутри нас и с нами, рядом. И попросите, чтобы Он помог вам, чтобы ваши слова были не слова человеческие, а слова Божьи. Чтобы ваши дела, ваши действия были не дела человека, но дела Божьи.
Чтобы люди видели благоухание Божье в ваших отношениях, в ваших делах, в ваших словах. И чтобы люди видели Иисуса и приходили к Нему. Чтобы вы также могли быть сильным в деле, сильным в слове. Чтобы свидетельство и след о нас могло остаться. Чтобы след о нас и о вас могло остаться на земле. Что я хочу оставить след, Господь. Чтобы люди вокруг меня могли сказать, да, в этом человеке Бог был виден. Любовь Божью, сострадание Божье, Божье отношение. Вот почему Он вселился в нас. Он вселился в нас, чтобы мы Его пустили. Через наше человеческое тело, через наше человеческую плоть, наше человеческое тело, чтобы люди могли воспринимать Бога. Потому что Его Бог так не воспринимает. Чтобы люди могли воспринимать Бога. О, Господь, это наше желание. Это наше стремление. Ты решил сделать свое жительство в людях, плоти. Чтобы через плоть ты мог служить плоти. Чтобы через человека ты мог спасать человечество. Вот я, человек. Вот я, плоть, кого ты взял в вооружение, как и все мои братья и сестры. Дай нам осознать это. Чтобы ты явился через наш характер, через наши отношения. Чтобы ты действовал в нас. Чтобы люди не видели нас более. Чтобы мы больше не двигались и не правляли рулей. Но чтобы ты двигался в нас. В твоей сострадании, любви, мощи, слове, сила, дела твои. Чтобы все, что мы будем делать, мы делали как Господу. И как будто сам Господь Иисус это делает. Мы посвящаем себя Тебе, и мы покараемся, сокрушаем свою волю Тебе, свой характер, свое сердце Тебе. Возьми нас и действуй через нас. Тебе слава и хвала. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Церковь, возьмите за руки, давайте будем молиться. Господь, я пускаю Твой вот народа сегодня с миром Твоим. Прибудь с ними. Твоей безопасности, Твоей силы, чтобы они явили характера Иисуса, жизнь Божью, Слово Твое, и были подобны Тебе во всех делах своих. Являйся через ними в чудеса и знамения также, чтобы люди видели, что да, с этими людьми Бог. Благословит вас Бог.